эти часы очень похожи. Вот, мы тоже бы их отнесли к разряду детских. Помните, мы разбирали с вами подобные часы, э, похожие именно на Apple Watch серии 7, 8. Вот здесь же э, называется тут P8, здесь High Watch 6. Э, функционалы они очень похожи. Вот, что касается именно самому меню, вот именно в этих часах, оно тоже похоже на, так как сделано тейпло. Вот здесь стандартные функции, уже можно так и назвать стандартные функции, потому что здесь есть медицинский этот датчик, он также замеряет пульс, сердцебиение. Также можно с помощью этих часов, скачав приложение на смартфон, управлять фотоаппаратом, музыкой. И есть много режимов для спорта, если вы занимаетесь и так далее. Вот тоже меняется циферблат. Вот, ну, и есть различные тонкие настройки, которые больше, конечно, делаются именно через само приложение. Что касается...